Итак, сколько датчиков протечки нужно установить в квартиру и где их разложить? Первый по-любому ставим в ванну, там чаще всего топит, особенно если есть дети. Второй на кухню, под мойку или посудомойку, можно в принципе сразу два. Третий возле стиральной машины, они тоже бывают текут. И еще целых два в туалете. Один в передней части, в районе гигиенического душа, а второй уже за инсталляцией или за инженерной разводкой, ибо эта часть у нас обычно зашивается, а течь тут вполне себе может. Да, еще есть вариант утопить их в пол, в интернете кучу роликов таких видел, но мне, если честно, лень. Ну а в следующем ролике все это буду подключать и смотреть, как это работает на самом деле. Подпишись, потом не найдешь ведь.